Костерево обнаружили тела мужчины и женщины с признаками насильственной смерти. Сообщение о трагедии поступило в полицию 7 июня в среду. В преступлении подозревают 2 местных жителей. По версии следствия, накануне ночью они присоединились к компании из 4 человек. Приятели распивали спиртное в квартире. Один из мужчин начал приставать к 74-летней женщине. За нее заступился 67-летний друг. Конфликт перешел в драку. На пострадавшего с кулаками набросились 2 оппонентов. Бил в грудь, в живот. Потом он вот как-то вот так вот нагнулся. Начал наносить удары в область, по всей области. В области это ребер. Получается, как-то так. За происходящим наблюдала пенсионерка. После того, как мужчина потерял сознание, фигуранты начали сбивать женщину. Ей нанесли 7 ударов отверткой в область сердца. Затем я взял отвертку, оттолкнул и нанес удар в область. После совершения преступления подозреваемые скрылись. Их нашли в ходе оперативных действий. Мужчина обвиняет в убийстве. Свою вину фигуранты полностью признали. Сейчас решается вопрос об избрании для них меры пресечения.